демократически избранного президента, не Януковича. Для нас эти все вопросы остаются открытыми. Евромайдан, скажем, перешел в другую фазу. Но требование Евромайдана остается прежним. Требование номер один – это люстрация. Люстрация! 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 Если мы хотим, чтобы такие чиновники больше никогда не занимали высокие посты, мы должны требовать у чиновников, чтобы проводился конкурс. Конкурс на замещение вакантных должностей. Да, сегодня законодательство Украины не требует этого конкурса для первого самого губернатора, для других самых губернаторов. Но если Игорь Павлович хочет по-прежнему джедаться сколько -то секунд... Людей, не тех людей, которые не безразличны области, тех людей, которые не судьба Украины, мы можем прислушаться к нам, выкинуть этих чиновников из своих кабинетов и провести конкурс на замещение этих вакантных должностей. Я сегодня хочу выразить благодарность политическим партиям Батьковщина 5-10 удар, которые примкнули к сегодняшнему митингу. Если есть желающие выступить, прошу их микрофон.